А почему мужчины не слушают девчачат, когда они хотят что-то им сказать, просто сумки там, например, хотят поговорить про что-то? Интересный вопрос. Ну смотря про что хотят поговорить девушки. Ну просто сунки. Мне что-то не подобает. Чтобы прям она села и начала выяснять отношения? Да. Кому это будет нравиться? Mm -hmm. Так же самое девушки, я уверен на сто процентов, что им не нравится, когда Мужчина садится, начинает с ним выяснять отношения, думает, господи боже, зачем оно нам надо? Ну я не знаю, честно, я не могу дать на это ответ, потому что так как у мужчин, так и у женщин это работает. Никому это не нравится, выяснение каких-то отношений. Uh -huh. Но если только поговорить uh -huh. о чем-то, например, хорошем, когда у нас там свадьба, когда предложение, такого еще плюс-минус. А это очень часто игноруются эти разговоры, почему? Ну потому что на них нет ответа, ну как, ну на это ты не можешь ответить, как, что, когда свадьба, ну на днях, когда ты мне сделаешь предложение. Ну, планирую завтра. Mm -hmm. То есть, понимаешь, как на этот вопрос нужно зайти? Я хочу тебе сделать в ноябре где-то, ну, числа 25-го, предложение тебе. Подходит тебе такое? Ну вот, понял, как mm -hmm. это случится со стороны? Какие вопросы, на них нет ответа. Невозможно на них ответить. А если ты ответишь, ты все испортишь. Ну, часто девчата хочут поговорить про планы какие-то. Так это другой вопрос. Она может сесть и просто спросить ее, скажи, пожалуйста, какие у нас вообще планы на будущее? Mm -hmm. У тебя есть какие-то планы, как у мужчины или нет? Это нормально. Потому что у каждого должно быть что-то. Если этого нету, и он такой говорит. Такую да, знает, ну живем и живем. От, от что будет, делать, когда такая будет, что это значит? Ну я думаю, что это просто, и будет дальше продолжаться, уже ком комфортный движ пошел. Зачем что-то менять? Ну как будет, Ах. так будет, как говорят. Ну как это так так сразу? Угу. Но ничего не поменяется, все. Ну человека, если он не строит уже какие-то планы, он не знает, хочет он детей или не хочет, хочет он женитьбу или не хочет, там съезжаться, тоже такой вопрос. Не все готовы съезжаться.